Михаилу Ефремову разрешили вернуться домой. Осужденный по делу о смертельном ДТП актер Михаил Ефремов находится не в колонии в Белгородской области, а в Москве. Ему даже разрешили быть дома и выходить на улицу, сообщили журналисты. Актер согласился сотрудничать со следствием и сдать наркодилеров, после чего был возвращен в Москву. Ему обеспечены особые условия по программе защиты свидетелей. Мой коллега лично надевал ему браслет на ногу, сам глаза выпучил, признав Ефремова. Говорит: ребята, вы мне не поверите, но Ефремов в Москве. Он дает показания по делу о запрещенных веществах, и пока идут следственные действия, ему даже разрешили быть дома в Москве, заявил изданию сотрудник ФСИН. При этом знакомый с окружением актера Владимир Мисюров отметил, что друзья отправляли платные письма Ефремову в колонию, но сейчас они возвращаются, то есть нет его там. Ефремов уже дает показания, по моим сведениям, он пробудет в Москве максимально долго, а то и, грубо говоря, весь свой срок. Освободится раньше по УДО за предоставление следствию ценных сведений.